Всем здорово, с вами Димон Евген 257. И это снова я. Играю с Лавиком. Сори, что долго не было, я болел. Блин. Помогает Коко. Так, главное... Блин, у нас это... Поко Экстрим Про в уютном кафе расплющил. Поко Экстрим Про, ты что творишь? Ты же нормальный, блин, телефон. Сори. Что значит это? Мистер Бомбастик, бомба фантастик. Да блин, эта штука вылезает. Что бить-то? Я мирный. Не бьется. Ну ладно. Может ключик взять? Понимаю. Так, похоже, надо. Так, сколько здесь уровней? Ну и что делать? Ловить пиндуешь, пикиндуешь. Если написать... Это неизвестно.
А такси. Ну. Ой, наверное, так. Да блин. Такси. Не-не-не-не. Уютная. Да помогите. Я просто шел по улице в уютное кафе взорвать пока X3 Pro. Это так мне Ваня Фрор сказал. Тогда о. Да блин. Слишком сложно. Не буду. Ой. Та-та-та-та-та-та-та-та. Прощай, таксист. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ставь лайк, если знаешь, что это. Непон. Хоп. Замуровали. Все, пока. О. Собрать все, что могу. О. О. Интересно. Паукана получится? Нет. Ну ладно. Прощай, паукан. О, нормик. Славик, ты чё стучишься? Я вообще прыгнуть хочу. А ты? Ну ладно. Трум-бум-бум-бум-бум. Так, аккуратненько. О! Скибиди. Туалет. Скибиди, туалет. Давай, блин. Скибиди, туалет. Скибиди, туалет. Да, блин. Все, спасибо, платформочка.
Ой. Славик, ты чё, опять? Ты чё, опять, что ли? Я Миша Гриша. И улыбка по всему дивану. Похоже, что Славик реально. Я Миша Гриша. Да блин. Я буду... Это лучше... Да, блин. Все, пока, вольный бегун Славик. Ты можешь быть нормальным? О, но... Я не понял. О. Пока дверка. Резать. О, ну ладно. Ключикус. Любимус. Попробуй поймай, но уж поймают ты. Ну ладно. Ну, ключик. Да, блин. Ну ладно, я что, тебя не взял? Я тебя забыл, что ли? Ну ладно. Поставь лайк, если веришь в меня. Что они там про меня, блин, пишут? Кстати, кто не знал, я Дима. О, это потолок. Потолок. Ну ладно.
Не нужен нам такой. О. Ну, конечно. Дружочек ты мой миленький. Отвали от меня. Да ты достал. Шмель проклятый. Да блин ты. Ой, ну если бы я мог, я бы тебя уже... С меня... Бердинских. Пока-пока, солнце. Действительно, какая неожиданность. Можно, пожалуйста? Да, блин. Тормоза у тебя, Славик, не работают. Все, пока. Это шутить. Нет, блин. Ну все, пока. Как начать блогерскую карьеру? Все просто. Снимаем видос, заливаем его в Япе и собираем 1000 просмотров. Кого уже достали такие рекламы, напишите комментарий, чтобы я знал, сколько вас. Пока, солнце. Привет, солнце. Ой, солнце, что-то... Не-не-не, фу. Ну давай, чё, на меня, да? На меня нельзя. Ты понял или нет? Потому что я сам Димон Евген 257. Разъезд. Махабаку яласын, Ходасын, Чимабаке яласын, Хадаче вадасын,
Куждеку, куждеку, куждеку. Уже мало курдаку, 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 Хочется во что-то поиграть, но не хватает места на телефоне. Скачивай Яндекс браузер. Там ты найдешь более 10 тысяч игр на любой вкус. Ну ладно. Да мне не надо, у меня и так Roblox есть. А, это пушка. Пока, пушечка. Пушка, ты пупсик. Так, ну открывайся. Оп-оп-оп. Оп. А, ключик, пожалуйста, нет. Не надо. О, нормально. Слава побежал. Нет. Оп. Слабо. Да, блин. Ой. Я, кажется, сломал иглу. Ай, здорово, пацаны, пацаны, пацаны. Ой. Что вот домой? Да, блин. Ну ладно. Хоп. Пока. Да, блин. Ай. Это что сейчас было? Шапалах со скоростью света? Да. Ну, сейчас ты у меня получишь. Да, блин. Шапалах со скоростью света не сработал. Да ты. Ты шапалах со скоростью света. Ты действительно хочешь этот шапалах получай? Ой. Да, блин. Пол. Уровень для троллей. Да ты! Вот, сейчас хороший мальчик. Когда-нибудь остановишься? О! Хоп. О, наконец-то. Ключ к опасности. Да, блин. Ну ладно.
Я знаю, что делать. О. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну все, Рейн, ты доигрался. Да, блин. Ну ничего, подсказочка. Хочется во что-то поиграть, но не хватает места на телефоне? Скачивай Яндекс Браузер. Там ты найдешь более 10 тысяч игр на любой вкус, которые доступны без скачивания совершенно бесплатно. Можно играть без ограничений. Попробуй и ты. Действительно, осадочки выпали небольшие. Да, блин. Ну, можно сначала краски взять. Вот. Смешно. Мне что-то не смешно. Угу. Подожди, я досниму. Подожди, у меня YouTube. О. Ну. О. Пока уровень. Надоест же шуметь. Шмелюха. О, его убил.
Не, ну ладно. Ну ладно, взять красный ключ. Я играю. Я YouTube снимаю. Хорошо. Только. Оп. О, спасибо. Получу. Ключ, друг человека. Давай. Ой. Ну ладно. Ключ. Все, иди. Блин. Подожди, я это... Сейчас, только уровень пройду. Норм.
Короче, я включаю подсказку. Ты меня больше бесить не будешь. Да ты... Чупакалички. Ой. Хорошо. Последний уровень. Ладно, все. Пока всем.